достаточно нам Аллаха, и Он прекрасно. Проси прощения у Аллаха. И не откладывай это лишь бить время подобно мечу. Просите у вашего Господа, у каждого человека своих забот. У нас были знания, но мы не действовали по ним. В этой цепочке ученых, от Абу Ханифы до профессора Салаха, сколько было ученых? Сотни тысяч, если не миллионы. Все они перенимали друг у друга этот фикх, редактируя, исправляя, корректируя, добавляя или убирая что-то, упорядочивая и поправляя. Работа, к которой прилагали огромные усилия. Трудились сотни тысяч ученых. Можно ли сравнить труд тысячи ученых с человеком, каким бы ни была его степень в знаниях, который взялся за Коран и Сунну и вывел иджтихад? Иджтихад одного человека я хочу сравнить с иджтихадом миллионов ученых на протяжении 1200 лет. Эти два пункта, цепочка ученых и преобладающее большинство ученых, делающих иджтихад. Барак Аллаху фика. Машаллах. Какое у тебя объяснение? Уважаемый профессор, этот пункт очень важный, и мы должны ознакомиться с ним. Что это? Это начался ли ханафитский масхаб с Абу Ханифы? Поэтому многие люди всегда говорят, до масхабов что было? Я, бедный раб, когда отвечаю на этот вопрос, говорю, что до масхаба была джахилия, эпоха невежества. Мне говорят, как? Абу Ханифа же умер в 150 году по хиджре. Я отвечаю, кто сказал вам, что ханафитский масхаб начался с Абу Ханифы? Ханафитский масхаб начался с Ибн Масуда и Али ибн Аби Талиба. Ханафитский фикх возвращается к ним, опирается на них. У нас есть магистерская работа в Институте ханафитского фикха о влиянии Ибн Масуда в ханафитском масхабе, которая исследовала 500 вопросов из вопросов Ибн Масуда. И мы обнаружили, что 92% из вопросов, которые разбирал Ибн Масуд, это вопросы ханафитского масхаба. Следовательно, мы говорим о понимании, толковании, разборе, который возвращается к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, а после к самым знающим сподвижникам, которые воспитывались пророком. Ибн Масуд – 6-й или 5-й из тех, кто принял ислам. Пророк говорит, я соглашусь, буду доволен для моей уммы тем, кто выберет для нее сын Умму Абд, то есть Ибн Масуд. В хадисе от Али приводится, я Медина знаний, а Али дверь к ним. Есть еще много доказательств, которые показывают положение и достоинства, которыми они обладали. Почему же происхождение ханафитского масхаба относят к Абу Ханифе? Почему не говорим масудский масхаб или алауитский, принадлежащий Али масхаб? Почему не говорим так? Абу Ханифа приложил огромные усилия, чтобы собрать фетвы от 1500 сподвижников, которые были в Куфе, и за которыми следовали такие табиины, как Аль-Кама, Ибрахим ан-Накхай, Аш-Шааби, Масрук, которых сложно перечислить. Они были в Куфе, и у них были многочисленные и разные фетвы. Абу Ханифа превратил эти фетвы и правила в науку и относит к нему масхаб не как к создателю его, а как к тому, кто систематизировал и установил правила. Мы находим у Ибрахима ан-Накхаи 100 вопросов, касающихся исламских прав, которые взял Ибрахим аль-Каладжи из фикха ан-Накхаи и сравнил с ханафитским фикхом и нашел 68% схожести. Значит, этот фикх был до Абу Ханифы, а не начался с Абу Ханифы. Но из-за систематизации, которую он установил, масхаб начали относить к нему. И это же случилось с имамом Маликом, имамом Аш-Шафи и с имамом Ахмадом. Пусть Аллах будет доволен ими. У них большая заслуга в этом, поэтому они самые выдающиеся ученые в своих масхабах. И поэтому масхабы относят к ним. Но начинаются они с книги Аллаха и Сунны, его посланника, да благословит его Аллах и приветствует, и разъяснением сподвижников и табиинов. И сейчас я хочу в вопросе, превосходящее большинство ученых, сосредоточиться на другой мысли. У нас есть книга Аллаха, и в ней много обобщенностей. И сунна подробно изложена, детализированы эти обобщенности. И после сподвижники и табиины добавили еще больше деталей, разъяснений. Сподвижники разделились на школы. Школа в Шаме, школа в Медине, школа в Куфе. И подробно разъяснили нам много обобщенностей в сунне. Мы находимся перед большой обобщенностью, поменьше
Сунна еще меньше слова сподвижников. Потом слова табиинов разъясняют еще подробнее. Потом Абу Ханифа начал детализировать еще и еще больше. Если мы будем говорить о ханафитском мазхабе, который у нас есть сейчас, сколько слов, сколько высказываний его, Абу Ханифа, в этом фике? Я думаю, не больше 5%, может 2%, может 3%. Тогда откуда это пришло? Это пришло из иджтихада и труда ученых со времен Абу Ханифы и до нашего времени. Абу Ханифа, да будет доволен им Аллах, не увидел машин и не слышал о них, и не слышал о самолетах и компьютерах. И несмотря на это, в наше время мы издаем фетвы во всех этих вопросах и относим их к шафиитскому мазхабу, мазхабу Абу Ханифы, маликитскому мазхабу. События, которые даже не приходили им на ум. Значит, это правила, которые начались с Корана, начались с Сунны, начались с подвижников, начались с ученых религии. Этих правил постепенно становится больше, и ученые добавляют эти правила. Что я хочу сказать? В наше время, допустим, появится человек, как Абу Ханифа, и мы признаем его, как равного Абу Ханифе. И он придет с фикхом, равным фикху Абу Ханифы, такой же силы и обширности, и мы полностью признаем это. Тогда этот человек предоставит нам только 2% из этого фикха, ханафитского фикха. Тот же процент, который предоставил нам Абу Ханифа 1300 лет назад, и чтобы получить 98%, мы нуждаемся еще в 1400-х годах большого труда и усилий от ученых, чтобы получить этот фикх, который есть сейчас. Если связать это с теми словами, что вы сказали, то это труд подавляющего большинства ученых уммы. На протяжении истории в строении и установлении правил, пока у нас не появился этот фикх, которому нет равного. Следовательно, мы видим из нашей истории, и это важный момент. И третий пункт, что исследование в фикхе нуждается в правилах усуль-аль-фикх. И без правил усуль-аль-фикх выведение вопросов из Корана и Сунны будет пустым. И у тебя есть два пути, способа для извлечения вопросов из Корана и Сунны. Первый – усуль, и второй – путь исследования за своими страстями. Мы не видели после наших 4 ученых книгу по усулю, на которую можно было бы ссылаться, опираться и исследовать ей. Значит, этот иджтихад, который мы видим, он основан на усуле и на ясных, точных правилах. Все книги усула, которые у нас есть, либо ханафитские, либо шафиитские, либо маликитские или ханбалитские. Весь фикх, которого придерживается Ахлю Сунна, не выходит за пределы этих 4 мазхабов. Только Ибн Хазм, да помилует его Аллах, вышел за пределы. И в этом есть возражение ученых и отклонения, из-за которых не полагается на него. Значит, мы перед разъяснениями, которые опираются на усуль. И то, о чем мы сейчас хотим поговорить, это новые разъяснения вопросов, которые должны основываться на правилах. И мы не знаем ни одного из современников, который бы написал книгу по усулю и сказал бы: это мои правила, основы которым я следую. Они пишут книги по усулю и говорят: ханафиты выводят так, шафииты так, маликиты так. И мы находим у ханафитов сотни и тысячи книг по усулю, и также в других мазхабах. Значит, мы между разъяснением правил, основанным на страстях, и это проблема, и разъяснением правил, и выведением правил, основанным на усуле и правилах, которые мы гордимся.